это же не араб кулинар. Это чингалинская, о которой я тебе говорил, на которой съездить-то. Нахуй, вот это оно и есть, на. Кого можно-то? Нет. Доставай на стол, что там, мать, пожрать. Я делаю факел. Ночной факел. Там гонится. И что тут думать, что поджигать ничего? Делай, что поджигать не надо. Что, не верите? Это мне самому честно человек. Это не так, пробу снимаю. Пробу чего, горение? Да. В чем? Все. Это что-то вытекло отсюда, наверное. И колбаса. Веревка нужна. Вот это закрутить. И колбаса тоже. И утром, пока вы будете спать. Надо что-то эти водки или что там, это, Дима, достань водку отсюда. Это древнее копье. Дима, это древнее копье. Признаюсь, я его пока спрячу. Я его пока спрячу. Будешь есть? Держи. Подогреть надо. А как подогреть? На пенек садись. Так поставь его ногами там. Так его не это, ему поближе поставь. Да нет, вон чашку ему подойди. Надо хлеба? Хлеба отрезать? Папа, дай ножик. Да есть ножик? Есть? Кружки, вот нифига стоит, вот кружка стоит, вот кружка стоит. Нифига в колпаке не держи. Вот хлебка. Мне может колпак. Так, А мне ложка. Так я люблю. я даже не понял. Я сам кое-как он делал.
мне на желтый. Я не буду есть честно. Он видит, он поем. И что же печенка будет? И пиратки сегодня. Я самый, блядь, голодный рыбак, ебать. Уроните, пожалуйста, колбасу. Буду вам премного благодарен, да? Зайку есть это. Какой хлебушек? Как базар был за колбасу, а не за хлебушек. Дай пожалуй. Без сахара, да? Как это без сахара? А где пирог? Закапывать тогда. Что там накидала? И комара И комара даже по-моему. улетел. Я сейчас выпущу. Так, ну, колбаску на палочку не пожарить. Да. Я пошел эту палку кстати. Пока ходишь, жарить нечего. Это вы мне оставите, да? Колбаску. Нашел. Вот я помню, ты тогда куриную зажарить стал каким-то полимером, горел. Как будто пластмасс какой-то жгут, блин. Я охренел тогда, нифига себе. Половину, половину. Пойдет нахуй толком. Ну, сказал, ну, тоже. Ну, хлебушек. Ну, сейчас это я вижу. Что, Антон? Что, тебе колбаски надо? Так стой. Что, ты жарить собрался? А? Вон папа пожарил тебе, на. Вон жареный. На, вот. Все, все, нахуй. Все, пирату нахуй. Вот папа тебе сделал. Вкусно? Я хоть съем. Ох, она чуть не упала. Вот его не Упала. Вовремя. Палка опаленная. Что ты колбасу понимаешь? Так. Угу. Так, добавки. Ну и зачем ты палку туда запекал? Вот. Зачем? Папа делал. Рыбу.
пол буханки. Куда? Куда? Эй, эй. Чего, куда еще? Сюда, сюда, сюда. Сюда, на. Иди, на, раз, раз, раз. А он Петя лучше бы нашел нас, он там со стола не придет. Она будет на воле. Елочка пошел костру жарить. Папаша. Я всегда вам. Не знаю. Лоб. Антон, не трогай его. Нам сейчас покажет. Нет. Иди. О, понял, хуй. Ты не лезь туда. Вот со стола даете, он потом от стола не сойдет. Все! Не пугай. Не пугай, все, пиздец, сейчас он собирает все нахуй. Иди. Раз. Графу. Так. Антон, смотри, сейчас укусите. Охренеть можно. Не сам. Граф, иди. Граф. Папа делает. Папа, нам хватит. Ну вот, сколько здесь нет, нихуя, Да я съел ее. Собачку. Ешь, Юма. Чего? Лапу. Всего его в будке сидит, да, конечно, хорошо. Папа. Говорю, стая ходит, думаю, да-ка пойду-ка его, блядь. Говорю, хуяк, в будку залез, блядь. Собаки. Этот лежит, блядь. И такая одетый в плавках в одних. Тепло-то было, блядь. Хуяк, нахуй. Говорю, а я так со стороны гляжу, блядь. Ну, команда-то, блядь. Ел, блядь. Там это, солому-то, блядь, стена. Разворачивает, блядь. Да, куда ты подсял, блядь. Хуяк закапывает, блядь. Я, ах ты козел. Обхожу команда с той стороны палкой, блядь. Хуяк, бум. Ну, потихоньку. Что там? Что там? Опять потихоньку. Бум. Ел, блядь. Кух, ебанет бежать, блядь. Вглядываться как. Ну, до сияния на город забежал. Иду домой пошел. Я прихожу, блядь. Блядь, папа, там кто-то, блядь, туда, нахуй. Много текста, нахуй, не поймешь. Ты там, блядь, лепетал, блядь, нахуй, пират, блядь, ну. Кого он, блядь? Постал там, блядь, закопал. Отпусти ты его. Нельзя. А вон там вот. Куда он не убежал? Ой, а что я в шапке-то? Сними, пожалуйста. Убежал. Пират, беги. Где Фудик? Нахуй нужен. Что? Было бы что-нибудь серьезно.
Что, вот серьезно, не серьезно? Я раз нихуя. А, Иван. Где пути? Там, в Чечне. Он у тебя камера автоматная. И порнография. Вот видишь, ручки разрыла? Я чуть-чуть посужу. Не надо. Почему? Я сидел. Где экран? А ты здесь розовая? Пусти. Я вижу. У нас машина же сама. Это придет. Это значит назад. Нажимаем назад и едем. Заводить у нас, значит, вот эта зеленая кнопочка, да? Да? А ехать это у нас? Что это? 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 Это тормоз? А? Вот оба тормоза. Этот? Где? Вот этот. Это, а что, крутить их можно? Или вот это? Газ. Вот газ. Ну еще где газ? Все. Ты сказал, тормоз где тогда? Вот еще там. А чего они такие сильные? Тормоза. Помоги! Антон, тише. Я буду водителем. Мама. Эй, вы. Все, на себе. Папа беспалевный. Я даже не заметил. Я еще хочу. Есть фирмы, что ты не Я даешь? что, не делаю? Поделись хоть кем-нибудь. Поделись со мной. Ты хоть наелся, Антон, маленько? Помидорку будешь? На пополам, да, поедем. Сейчас, ничего. Антон! Во! Папа, а где пятерка? Достать можно достать. Я-то видел, где хуя. Ой, отпусти. И чё? Антон, пусти его, он хочет погулять. Ну так, хуяк. Порвали, и сел, блядь, нахуй. Пожалуйста. Что ты? Отпустить его не хочу. Отпустите его. Там что, пятерка не хочет? Вот она. Не сгорят, уж Я что? кинул на траву. А, что, пробуй. Стал. Завтра не кости останутся. От кого? Вот это в этой банке, нахуй. Сейчас что, не доели? Не стали есть, Да, блядь. такие будет он туда. Завтра нас хуяли. Да, нахуй, да.
он даже с этой упаковкой тесно. А ауто? Нет, так это убрать надо нахуй, ебаный. Чё? Да, вот попробую просто. Его надо, блядь, в машину нахуй будет, потом иначе тут нахуй хуй, тут что, завтра чай не попьем, блядь. Что, сколько раз? Ты только приехал, куда ехать собрался? Моя Нику, кажется, нашла. Кого? Маленькую вот такую ягодку. Это костяника, такие кругленькие она, да? Где ты нашла? Ну-ка пойдем посмотрим. Кто печенку хочет? Я. Не пил. Вроде бы я. Где ты ее видел? Вот тут вот что-то, да? Да. А, Тут есть земляничник? Да, но она мелкая, а вон овощи, по ней только... открути ты пирада. Ну как нельзя? Блин, он и поехал гулять. Как гуляет? Мама, все сладкие, да, была? На тебя так не сидят. Почему? Она вкусная, она, блин, мелкая только. Варенье тебе отпустили. Ну. Собаковод. Все, печенку пробуешь? Нет? Гвоздь. Я пробую. Вкусная она. Вкусная? Да. Так с солью пробуй. А где соль? Где соль? А, Хули вкусно. Маловато, но... Ага, пуля оттуда. Как это? Баба, Отпусти собаку. баба идет с ребенком. Смотрите, он встретится, вся... Ну, дура. Она раз, блядь, ребенка конфетку раз угостила. Мать такая. Что, говорит, надо сказать тетеньке? Антон. Раз, он говорит, раз. Давай, все равно. Что давай? Мама кофе. да я пробую. Ну отпусти ты, Антон, его. Замучил его уже? Ну сейчас он уходит, и ходи положит. Он уже и так будет. Пойдем попробуем. Загоняет все равно. Блядь, видишь, вот сколько, ага. Да, оно не постоянно. Блядь. Пиздец, Слышал, а может, блядь, если так по технологии, ну, А где пиратик? Отпустили? А, вон пиратик. там же тоже как бы карьера есть углан. Она вот эта, что стопудово была именно здесь. Та сторона. Вот так вот. тут вот если как вот, если вот как вот оно идет, вот это озеро, то вот в той стороне нахуй начинаются озера. Еще там одно, вот это второе, которое вот углом. Получается, вот по диагонали в ту сторону. Ну, вот это большое. И я тоже пошла. Пусть он гуляет. Всё. Всё, Кать. Вон он. Пушка вон. Опа-на. Вот ты, скажи меня, блядь, опять попасть.
Ну что ты его бьешь? Зачем бьешь-то? Папа. Что? Я его видел. У него жопа сломана. Ну, тут летом так А мы где этот куда класса убежать? нету, что ли? Бегать-то не умею. Гонщик. Километр, может, сука. Дверь открываешь, что хуй успокоил было, блядь, а ты нахуй там залазишь. Беги обратно быстрей! А, он не догонит. Ух ты, это кто пил? Я выйду, да. Еще один. Нету нам потом. Я, блядь, крючки-то вязал, блядь, нахуй, еле вспомнил, как это делается. А? Папа, а что больше водички Так, нету? один запутал узлами, блядь, А2. А ты эти умеешь крючки привязывать без тикета? Ты так и не умеешь? Мне, блядь, батя нахуй показывал. Ух ты, еще один. узлами намотать, Так это ты узлами, эти петельки, а эти петельки, блядь, нету. а, о, я тебе вообще даже не взял нахуй. Нахуй, и бракованный ёбаный. Я вам Димке сейчас показал, как нахуй крючки вязать правильно. Брак. Поели нахуй, блядь, наверное, с этой. Собрать со стола, убрать. Завтра утром стану телевизор хотя бы. Как-то, ага, блядь, нахуй, как-то, блядь, пиздец, вот я тебя послушал, нахуй, надо было, блядь, заехать сало купить, блядь. Да сало-то было, блядь, дома есть сало всякого, копченое и такое, блядь, но я все вспомнил. Замыкало, Ну куда? наверное, довольно нам. Просто сало. Антон, смотри, отпусти. Раз. Часто, да, хуй? Часто хули. Даже никто нахуй голову не ебет. Скорее всего. Не, надо стоить. А что еще пить? Воду! Блядь, горечь, блядь, не надо. Дима, помоги. Че? Дочка, Мам! Стоит, нахуй, нихуя ты туда не идет. Термос, блядь, что уже нахуй? Ну-ка, Катька. Да, Дима! Да блин! Ели! Моего червяка, Дима. Снимай. Мой червяк! Кто? Я так его люблю. Я его называл по имени. Ай! Че? Пойду-ка я на планету. А, кстати, лучше ловит почему-то. И тут тоже нормально. Я тоже поймала же. Где Антошка? Да, пройду.
я пошла туда ловить. Два плавают. А как они называются, эти рыбы?